<плодатого> лучше для меня мир. В, мир, понимаете? 13-й год был намного для меня лучше, чем 14-й год. Вы понимаете? Россия поднимается с колен. А скажите, да. Германия богатая да. богатая? Да, богата. да, а сколько подавая, у нее долгов? А что вы, вы, же же что вы, вы предлагаете? Вот, а, вы теперь а используете дураков. Пошли. Уже дать волю каждому чтобы он... сказал, Что он хочет. И вообще вам здесь не место. Здесь надо... Братя браття на БТРах, наші порані і не відходить, як може тебе, на які посилайте, я тут на узбекський посил. Можу на єврейські надавати. Давайте на узбекські мені краще. Я вдома, так само як і ви дома. Да. Я не буду говорить о фашизме. Для меня фашизм это была Германия 40 минут. Вы, ну вы Одессу зацепили, я продолжаю. За Одессу. Нет, давайте ну не можем пом... подошли. Ну вы сами Запомните, раз и навсегда, мы узнаем про Одессу. Мы да. узнаем эту правду. Но мы ее узнаем. Дай бог, чтобы мы были живы, когда мы узнаем. И не надо делать кого-то виноватых, виноватых, а кого-то выгораживать. Виноват. Про Путіна я говорю. Про. А за народ Росії люди. Як за, то ми руками проголосували займаємо? От коли у нас їх ніяко. сидящий, сидящий на кресле президента Украины американец. <существует> это супер, это незалежность да, это... это демократия, да. это наша незалежность. Мы такие незалежные. Да, американец, да. Джо Байк. кто сидел? Джо Байден сидел на месте президента Украины. И вам это нравится.

Украине, а бесславие вот такой Украине, а бесславие. Да? Вот поставили страну на колени, ублюдки, были. Была страна, теперь уже не страна, уже не а кто. По Путин. За какого? страну? А а за что, за что наши деды Бабочка воевали, такая. чтобы вот эта тварь пришла поломуть его воду? Кто, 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 кто тварь? Ты это сам знаешь, <music> Чипать Чипать и <вони> будут. Полицаи, <music> Убийцы! Убийцы с мордами в крови украинцев! Вы достали! Убийцы! И убивайте украинцев! Вы убийцы! Вы убиваете собственный народ! Начали на Майдане, продолжили в Одессе и на Юго-Востоке! Вы убийцы! Пособники убийц! Ну, конечно. Спасибо большое. Любите Украину. Мы любим. Давайте, давайте. Все любите Украину. Спасибо вам большое. Спасибо, вас. Спасибо, вас. Спасибо вам за вашу... Любите Украину. Любите. А так, чтобы твои строчке были... Ай, когда а ешь, в армии, вы все в дефективные стали на этот день, вам дергает. надо лечиться а Вам вы для подкинули России технологию, снимаете, да? а, вы ложками, для а вы ее ложками, а вы ее ложками Вам что, ну, лечить все на... Наоборот, когда ну, имелись ну, дегенератов Не, ну тогда а поддеть ну, ведь ну, нас, что мы все дегенераты Это на ну, ваше мнение, убийцы Украины Вертинский наше все А мы вас любим, на что вы говорите Одинаковые люди везде Главное, уважать друг друга. это же человек, а не Мы часто, вот, один да, в институте я работал, допустим, так, или на заводе. Вот, так. Один говорит по-украински, другой по-русски. И что? Да, в голову не приходит. Это что-то разное. Тем более, если немножко историю знаешь, это совершенно ясно, открыто, все понятно. Сегодня? Если сей, я говорю, что его да, я отец я воевал, то все, кто, кто воевал, получили медаль да, за победу а России, от Германии. Это ленточка а была, она в вот Слара, и на медали за победу. Не надо Дорогие сейчас ситуация не изменилась. Я понимаю, поверьте. И никто с нас... В этом суть. Да, никто с нас не боролся за то, чтобы премьер-министр был Яценюк, а виконующий воевский Турчин, мы это понимаем. Желаю, Желаю вам всего, всего, чтобы и чтобы все ваши желания добра. Такой, положишь кинжал, шлифовать надо, и ты его уже со станка не возьмешь. Станок начинает вот так ездить, сам едет, ты только кнопку нажимаешь. Як кажуть, ми хочемо прирівняти все. І людей, які воювали у Велику Вітчизняну, і зараз, значить, наших, це все, щоб з'єднували і пам'ятали про героїв. Це, значить, треба миритись. І що зробити? Така сьогоднішня, значить, дуже... Я все одно. За примирення, щоб держава будувалася, з ну, часом вони переобіняться і зрозуміють, що ми живемо на своїй українській землі і треба жити по-українськи, а не Це... дорожче. всякого ордена. Вот это... Ленинская медаль. Это за трудовой подвиг. Ленинская медаль, посвященная столетию рождения Ленина. Треба берегти мир. Как Господь пришел и говорил, мир вам дает. Мир вам дает. Так вот этот мир который Господь нам дал, мы должны сохранить.